пока свежие эмоции после матча. Прокомментируйте, пожалуйста. Что я могу сказать? Отвратительная первая половина, сыгранная нашей командой. Не было игры ни в защите, не было игры ни в нападении. Свободных бросков было выполнено столько, что я такого даже, честно говоря, не помню, чтобы когда-нибудь так столько забивали. И вследствие чего проигранная очень, очень большая разница. Там 25 очков, 27 было. И Сложно было уже как бы настроиться и что-нибудь доказать. Но ребята собрались с раздевалки в первую очередь, себя переломали, решили играть, начать играть от защиты в первую очередь, следственно, мы почти догнали команду. Но я еще раз говорю: что с, таким, с такой большой разницей очень сложно справляться. Поэтому я думаю, что тренер сделает выводы в первую очередь для себя, потом сделают игроки для себя. Выводы это главное, потому что так начинать игру нельзя. И я думаю, что больше тренироваться мы будем, и поэтому такое будем исправлять, чтобы таких начала игр не было. Пожалуйста. Спасибо. Пожалуйста. Прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний матч. Трудно комментировать. Это мой первый матч в лиге. И первые 20 минут не входит ни в какие рамки. Так нельзя играть в защиту, хотя мы говорили. Тут нельзя, наверное, с этого на, что, на то, что было мало времени подготовиться. Просто видно было, что нет хорошего настроя на игру. Конечно, молодцы. Крыбаски, с чем и поздравили с победой. Они попали свободные броски. Хорошим процентом. Первые 20 минут Трепачковые 66%. В игре 50%. Трудно с ними бороться, когда они так попадают. Это просто сегодня был их день. Но мы не приложили всех усилий в первых 20 минут, чтобы противостоять этому. Перерывы мы поговорили, и было лучше, но не так хорошо, чтобы выиграть игру. Сейчас уже на подготовку на следующий матч времени нету. В воскресенье Шаро. А на следующей неделе мы серьезно займемся нашей защитой. Спасибо большое. Карлис, пока свежие волсы последние. Прокомментируйте, пожалуйста. Были, были хорошо подготовлены команда сегодняшней игре, очень мотивированные. Все игроки себя хотели доказать. Это проявилось в первой особенно четверть половине матча, как бы мы контролировали игру и все, все у нас удавалось с обоих сторон, сторонах площадки и защите, и нападения и э, игроки играли с хорошей отдачей и азартом да, и э, как бы уверенно вели 20 очков в первую половину. но команды как бы после перерыва противник как бы сделал хорошие коррективы и корректировал свою игру и как бы мы нельзя сказать, что мы расслабились, но конечно все-таки результат немножко игроки потеряли немножко эту концентрация, которая нужна в таких играх, да. И противник сразу очень смело это и умело использовал. И как бы нельзя сказать, что игра выровнялась, но как бы по, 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 по результату, но игра выровнялась, выровнялась по существу, да. И как бы нам уже надо было предложить все свои усилия, чтобы как бы выиграть эту важную игру для, для нас, потому что как бы в чемпионате тут каждая игра важная, и все, как я уже говорил, тут команды ровные. Да, и Азот это подтвердил во второй половине, что на, они на правильном пути, команда хорошая, да, подготовленная, и что надо быть готовым играть все 40 минут, чтобы, чтобы быть уверенным в победе. Спасибо. Спасибо. Виктор, прокомментируйте, пожалуйста, сегодняшний матч. Ну, сегодняшний матч для нас с самого начала сложился удачно. Мы забили свои броски, сразу сделали отрыв плюс 20 очков. Это нам и в дальнейшем помогло. После перерыва команда соперника мобилизировалась. Они разобрали наши действия, стали удачно пару моментов зоны прессинг. Им это помогло. Мы спустили, ну, в конечном итоге мы устояли и помогли домашние стены, болельщики наши. Спасибо огромное за поддержку. И для нас была главная сегодня победа в домашних стенах. Спасибо.